На море и на суше. Однажды на море начался сильный шторм. Парусное суденышко бросало из стороны в сторону. Пассажиры, сбившись в кучу, стали молить Аллаха о спасении, а мулла Насреддин, забравшись в укромный уголок, преспокойно покуривал трубку. Наконец буря утихла, опасность миновала, и судно пришвартовалось к берегу. «Послушай, мулла, неужели ты не боялся, когда мы все дрожали от страха?» — полюбопытствовал один из пассажиров. «А чего бояться? Как чего? Разве ты не видел, что во время шторма от нас до смерти было рукой подать?» «Верно, но разве этого не бывает на суше?» — ответил, смеясь Насреддин.